Европа. Самый интересный спутник Юпитера. Ученые говорят, что это просто замерзший полмиллиарда лет назад океан. Если посмотреть на Европу, то верится легко. Она действительно выглядит как замерзший океан. Ровные ледяные равнины до самого горизонта. Основным источником энергии для Европы являются приливные силы Юпитера. Эти силы постоянно деформируют спутник, создавая внутреннее трение и нагрев. И это тепло поддерживает существование подповерхностного океана под ледяной коркой. Сейчас этот спутник Юпитера рассматривается как один из самых вероятных кандидатов на наличие инопланетной жизни в океане под толстой коркой льда. Толщина льда колеблется от 10 до 40 километров. И это очень хорошо для жизни в этом океане, потому что на поверхности Европы жуткая радиация, которую создает магнитосфера Юпитера. Человек даже в скафандре не сможет находиться на поверхности Европы. Толстый же лед надежно защищает от радиации. Температура сразу же подо льдом приблизительно 0-4 градуса Цельсия или 24-32 градуса по Фаренгейту. А в глубине может быть и гораздо теплее. То есть для существования жизни в океане Европы есть практически все условия. Только основой жизни там могут быть бактерии хемосинтетики, которые получают энергию от окисления водорода или сероводорода. Такими бактериями могут питаться более крупные одноклеточные организмы, а теми, в свою очередь, еще более крупные и так далее, включая ракообразных и даже рыб. На Земле такие экосистемы существуют на большой глубине, где нет света, возле подводных вулканов. Водород и сероводород, просачивающие из недр планеты, кормят бактерий, а те, в свою очередь, всех остальных участников этой пищевой цепочки. Давление в океане Европы примерно сопоставимо с давлением на Земле. Где-то на глубине от 2,5 километров до 11 на дне Марианской впадины, или от 10 тысяч футов до 30 тысяч футов. В самом глубоком месте океана Европы давление, впрочем, может быть несколько больше, но незначительно. На глубине 3-4 километров в Мировом океане находится так называемая полуночная зона, где царит полная темнота, низкие температуры и высокое давление. Эти условия примерно соответствуют верхним слоям в океане Европы. Так вот, на Земле в этом слое живут даже рыбы. Например, такие как удильщики. Возможно, это самые знаковые обитатели этой зоны. Удильщики используют светящуюся приманку эску на конце спинного плавника, чтобы заманивать добычу в полной темноте. И большеротые рыбы, которые заглатывают добычу, которая в несколько раз превышает их собственный размер. Они делают это так же, как змеи, благодаря эластичным желудкам. Бочкоглазы имеют прозрачную голову и телескопические глаза, чтобы улавливать малейший свет или даже силуэты добычи. Есть глубоководные рыбы-драконы, драгонфиш, обладают большими зубами и также используют светящиеся приманки. Кроме того, в этом же слое живут гигантские кальмары, морские огурцы и гигантские изоподы. Это такие крупные ракообразные, такие мокрицы размером до полуметра или 1,5 фута. На дне Марианской впадины, а именно в бездне Челленджера, на глубине
11 тысяч километров или 30 тысяч футов, где давление сопоставимо с давлением на дне океана Европы, обитают самые выносливые живые организмы Земли. Эта зона называется ходальной зоной от имени бога смерти Аида. Там живут более мелкие и примитивные организмы, которые могут выдерживать экстремальное давление. Такие, например, как марианский липарис. Это крошечные, почти прозрачные рыбы, имеющие мягкие студенистые тела. Амфиподы – это небольшие ракообразные, похожие на креветок. Морские огурцы. Полихеты – это такой тип сегментированных морских червей. И много одноклеточных организмов. Это гигантские одноклеточные корненожки, которые могут достигать огромных размеров. Для одноклеточных, конечно. Все эти организмы, существующие в океанах Земли, теоретически могли бы существовать и в океане Европы. Особенно мелкие разновидности – рыбы, липарисы, черви, креветки, ну или как минимум бактерии и одноклеточные организмы. Менее вероятно существование крупных существ, подобных гигантским кальмарам. Но если они там все же существуют, то это без сомнения будет гигантским открытием, которое потрясет всю науку. Кроме Европы, у Юпитера есть еще два похожих спутника – Каллисто и Ганимед. Оба тоже имеют подледный океан, но жизнь там менее вероятна, чем на Европе, так как считается, что ядра этих планет изолированы от океана толстым слоем льда, и вещества, которые нужны для питания бактерий, не попадают в океаны. Следующим миром, где, возможно, существуют экзотические формы жизни, является Венера. Да-да, не удивляйтесь. В далеком прошлом, учитывая, что размеры Венеры почти такие же, как у Земли, на эту планету возлагали очень большие надежды, когда строили теории о инопланетной жизни. Но с развитием техники ученые выяснили, что температура на поверхности этой планеты выше 400 градусов по Цельсию или 750 градусов по Фаренгейту, и никакая жизнь там просто невозможна. Все космические аппараты, спускаемые на поверхность Венеры, работали очень короткое время, от нескольких минут до чуть более 2 часов, Венера-13. Однако в слое облаков на высоте от 48 до 60 километров, примерно 30-40 миль, условия на Венере очень похожие на земные. Температура колеблется в пределах от 0 до 60 градусов по Цельсию или 32-140 градусов по Фаренгейту, и давление приблизительно как на поверхности Земли. А кроме того, в 2020 году группа астрономов заявила об обнаружении газа фосфина в атмосфере Венеры. Дело в том, что на Земле фосфин в основном производится анаэробными микроорганизмами или в промышленных условиях. В условиях Венеры этот газ не должен существовать в такой концентрации. Поэтому предположили существование бактерий, которые существуют только в облаках Венеры, на высоте, которую условно можно назвать обитаемым слоем. Эти бактерии постоянно обитают в плотных облаках и никогда не опускаются на поверхность благодаря мощным восходящим потокам, постоянно поднимающимся с поверхности. Вообще, на Земле такие бактерии, живущие в облаках, уже найдены. Кстати, НАСА уже разработала концептуальный проект, который предлагает создание плавучих жилых станций в этом благоприятном слое атмосферы. Жилые станции будут представлять собой гигантские дирижабли, наполненные обычным кислородом и азотом,
в смеси, пригодной для дыхания. Так как кислородно-азотная смесь гораздо легче, чем плотная атмосфера Венеры, то дирижабли, наполненные этой дыхательной смесью, смогут парить в облачном слое Венеры точно так же, как воздушный шар с гелием в земном воздухе. Из углекислого газа в атмосфере можно производить кислород, необходимый для дыхания. Предположительно, прямо внутри такого дирижабля могли бы находиться жилые помещения, а снаружи, внизу, аппараты для производства воздуха, воды и каких-то там продуктов питания. И, допустим, ракета для подъема на орбиту Венеры, космической станции, откуда можно было бы улететь на Землю. Все материалы для строительства такой базы в облаках предполагается вырабатывать из атмосферных газов Венеры. Например, из углекислого газа можно делать углеродные нанотрубки или графит, а из серы серобетон. Водород же можно будет использовать для синтезирования пластика. Растения, выращиваемые внутри дирижаблей, будут перерабатывать углекислый газ, выдыхаемый астронавтами, в кислород, а также использовать продукты их жизнедеятельности как удобрение. Так вот, создание такой облачной фабрики сейчас выглядит фантастично, да. Но вот что странно. Ученые считают этот проект даже более реалистичным, чем создание баз на Луне или Марсе. Ну, не правда ли странно? А почему? Да потому что условия в облаках Венеры практически земные. А лететь до Венеры в 2 раза меньше, чем к Марсу. 3 месяца может быть достаточно. И важно подчеркнуть, что этот проект НАСА не ставит задачу заселения жителям Земли облаков Венеры. То есть этот проект не предназначен для того, чтобы заселять людьми облака Венеры. В этом случае речь идет только о создании научно-исследовательской базы, подобно Международной космической станции на орбите Земли или, например, станции полярников в Антарктиде. А теперь, пожалуйста, поставьте лайк и подпишитесь на наш канал. Мы планируем еще много интересных видео.